Тут жить они. Прошло полтора года, и Юленьку родили, и пошла жизнь веселье. Много счастья каждый день, ползунки, дожди, игрушки и другая привидень. Слава Богу, наша Юлька очень быстренько растет. Не успели оглянуться, уже в садик она идет. Ну а папа все в заботах. Дом работа, дом работа. Мама дома все сидит, пыль ее в руках горит. Ну а вечером все вместе и читаем, и играем, и посуду вместе моем, и бывает, и строим.